Частенько вы спрашиваете у меня, как поживает крашеная плитка в ванной. Перекрашивала я ее примерно полгода назад на своей работе. И чувствую это на себе отлично, в отличие от этой ванны. В туалете под ободком унитаза та же история. Мы постоянно не можем оттереть эти ужасные следы. Моя клиентка посоветовала мне вот это средство. Заказала я его, если честно, вообще без особого энтузиазма. Потому что перепробовали мы кучу чистящих средств. И они нифига не помогали, потому что ванна уже старая, покрытие пористое. Руки уже опускаются чистить это каждую неделю. И мы просто заставляли эту ванну всяким хламом. Надела я перчатки, залила средство и просто офигела. Мне даже не потребовалось выжидать время, которое указано в инструкции. Налет и всякая грязь растворилась просто на глазах. Конечно же, пошла чистить сразу все засранные места. У нас еще есть раковины на кухне. Там на уборку вообще ушло 2 минуты. Если нужен артикул, напиши в комментариях.